Так, это поехало. Так. Ах, укусила одна. Сиропом побрызгал, обманул. Да, сейчас, ах ты, глянь, жалят. Ну, короче, погода, друзья, ужасная. Матки полупились. Я извиняюсь, что я не сильно разговариваю. Сейчас хотя бы, блядь, это укусила. Хотя бы каких-то набросать, потому что, смотрите, что я делаю. Я их сбрызгиваю медовой сытой, потому что, чтобы их сильно не раздражать. И хотя бы временно сейчас кину им тут, глянь, как упираются они, приторможенные здесь с краю. Это и в этой семье лупятся сейчас, давай туда, опа, лупятся матки. И я уже оттуда доставал бигуди. Хочу сказать, показывать это было крайне, короче, некогда было показывать, Наташи не было. А то, что я тут орал, слышали соседи. Вот. Пчела злая. И поэтому я пытаюсь хоть какую-то пчелу сейчас сюда, набросать. И гляньте, он и попадаются, и жалит, конечно. Ну, а что делать? Гляньте, сука, как ежики. Ход действия ясен. Да, ход действия ясен. Наташа, давай уходи, потому что ты под зонтиком не стоишь. А я тут уже домучаюсь. Сейчас я все расскажу, друзья. Добрый вечер, дорогие друзья, гости, подписчики канала. Только что вы просмотрели краткое шоу выбирания, то есть подсаживания пчел в клеточки к маткам во время немножко притухшего дождя. Предисловие, зачем оно мне надо было лезть туда сейчас вечер и почему. Сейчас я объясню. Значит, матки начали лупиться еще ночью, сегодняшней. Вот. Целый день у нас, всю ночь и сейчас целый день у нас льет дождь, уже вечер. Вот около 6 немножко, вы видели, там я вот это бегал, немножко начало уже моросить все. Я по-быстрому снял маточники, поснимали маточники, все, посадил маточек в клеточки, вот, и побежал, попросил Наташу, чтобы сняла, побежал подсаживать туда пчел. Чтоб многие не писали и не говорили, зачем это все я делал, я сейчас хочу вам и пояснить. Значит, неоднократно у меня были неприятные случаи, когда, естественно, в такую погоду, либо там забыл, либо оставил на потом. Когда открывал и подымал рамку, то у меня оставалось от привитых всех маток, которые вышли. Во-первых, неприятная ситуация. Первая, когда матка, многие знают, у нее особо заднего хода нету, залазит докушивать остатки маточного молочка, застает и там погибает. Это одна тема. Другая, когда вылупивается много маток, пчелы просто-напросто, даже семья воспитания, прекращают их кормить. Они продолжают кормить там 5-6 маток, и все остальные, как правило, остаются гиблые, лежат в этих колпачках. Поэтому больше суток держать их нецелесообразно. То есть надо что-то предпринимать. Ну и вот перерыв между дождями, вот около 6, я принял решение все это проделать. Поэтому я, пока еще светло, всех маточек, которых я смог забрать оттуда, которые тут полупились, этим уже он положил водичку, этим сейчас еще буду добавлять. Значит, вот так вот приходится спасать в такую погоду. Поставил, вы видели, зонтик, потихоньку сбрызгивал медовой сытой их, потому что, когда вытаскивал рамку, трусил, поверьте, конечно, красивые, съемки были красивые, без комментариев. Так что вот так вот. И вот такое бывает в пчеловодстве, когда надо работать. Маленькое вам шоу. Спасибо за просмотр. Всем всего доброго. Говорить хороших медосборов не буду, чтоб не сглазить, потому. Подписывайтесь. Походу уже акация закончилась. Да, акация у нас уже накрылась тазиком медным. До новых встреч, подписывайтесь.